Вітання, шановні телеглядачі. В ефірі першого каналу регіону, а саме на каналі Одеська обласної державної телерадіокомпанії, як завжди, цієї години програми вечірня Одеса. І ми починаємо наше спілкування чтобы не тратить зря времени, потому что у нас три очень больших, серьезных темы сегодня, на которых мы будем разговаривать. Первая часть посвящена, как обычно, общественным организациям, людям, которые занимаются очень серьезным, важным и нужным делом, а именно помощью как мы уже, ну, уже называем да, переселенцем, вынужденным переселенцем, людям, которые стали не по доброй воле гостями нашего региона практически год назад. Поэтому сегодня я с удовольствием опять представляю сейчас в студии людей, которые с первого дня занимаются помощью этим людям и по сей день. А у нас сегодня в студии глава громадской организации «Всеукраинская коллегия людей с обмеженными возможностями социальной солидарности» Георгий Блашитя, так и ревник проекту «Всеукраинский ВИЧ» Олена Кулагин. Доброго вечера, гости. вечер. Мы с вами встречаемся с регулярностью. Спасибо вам огромное, что вы не отказываете. И хотелось бы видеться еще чаще. Чаще по одной простой причине, что с каждым днем ваш объем работы, он колоссальный, он огромный. Нельзя перечесть всего того, что вы делаете. Спасибо вам за это огромное, за вашу помощь. Но тем не менее… Давайте остановимся на самом главном. Вот, ну вот уже заканчивается практически год. С какими результатами мы пришли в этот год? Сколько людей трудоустроены? Где они проживают? Мы с вами, Георгий, буквально недавно общались, но прошло уже две недели. Ну дай бог, что-то с мертвой точки, как говорят, сдвинулось из тех негативных моментов, о которых мы с вами говорили. Давайте обо всем по порядку. Пожалуйста. Да, спасибо, во-первых, что вы нас и приглашаете, потому что все-таки это возможность как-то... Эти вопросы двигать, они часто стоят на месте и требуют какого-то ну, вмешательства со стороны общества и чиновников высшего уровня. Поэтому ну, 29 мая будет день, когда я со своим другом привез первых вынужденных переселенцев в Одессу это были первый официальный заезд был первый официальный заезд это были две многодетные семьи поэтому скоро действительно будет год уже как люди сюда стали приезжать и проживают да и сегодня остается основной проблемой главной проблемой что же будет дальше мы должны обязательно учитывать тот фактор что и президент, и премьер-министр в своих интервью говорят о том, что ситуация на Востоке может продлиться и до пяти лет а может и больше, ну, как бы речь идет о том, что даже и три года это не срок. Раз мы слышим такие заявления и мы понимаем, что люди такого уровня видят ближе обстоятельства, которые там происходят, то естественно ну, нам нужно решать и думать о том, где же будут люди жить. но даже если бы мы учитывали только этот фактор, у нас это ну, как бы не единственная ситуация, которая заставляет об этом думать хозяева санаториев, и областная администрация, они все-таки поставили цель как-то людей устроить действительно где-то не в санаториях. Пока несколько объектов наиболее вероятных, бывший детский сиротский интернат в Тузлах, значит, Тузловский так, бывший детский интернат, я так понимаю, его сейчас пытаются переоборудовать под проживание одиноких пожилых людей, угу. что-то типа гериатрического интерната, для того, чтобы туда перевести часть вот этой категории проживающих там. Я хочу напомнить, что несколько лет назад мы туда ездили с журналистами неоднократно, так как было много проблем тогда с нарушением прав сирот, воровались пропадали деньги с их личных счетов, пенсионных карточек. Вот. И этот э, интернат был закрыт как э, интернат ну, антисанитарный, угу. который был не э, приспособлен для проживания детей. Там было очень много проблем. Э, там э, было много уголовных дел касательно разворовывания имущества. Передана большая часть э, каких-то жилых построек на берегу базы там были у этого интерната в частные руки. Вот. Он был, эти здания старые, это бараки длинные, там по 50 метров как бы длиной, и больше из них... А для чего они были предназначены? То есть это были, площади? это буква, почти, ну, замкнутая система, вот так вот угу. квадратом туда заходишь на территорию, и по кругу идут вот эти вот здания в дальней части столовая вот, угу. самое было приличное здание на входе, потому что оно было кирпичное, отдельно как бы стоящее, к нему прилегали как длинные. Так, административное ну, как здание. Ну там наподобие, оно было да? ну, нет, да, не, там были все-таки дети. Административное располагалось в школе. Потому что там есть школа, в школе учились дети, и в школе же было сколько-то Сейчас это, это не можно так сказать, не жилого да, состояния. Ну, Или... я слышал, что там делали какой-то ремонт, но помещения разъезжались по фундаменту. Вот так стены вниз. И стены падали вот так, вот сверху. И поэтому детей, и как я поняла, которые там были, их расселили. А, в итоге, да, было очень много критики, снято материала, и руководство области, и управление образованием это учреждение закрыли. Ну, как его аннулировали. Угу. Детей оттуда вывезли, и помещение закрыли. То есть я не представляю себе, за какой счет и кому понадобилось сложить туда деньги, но ну, могли ли его привести реально в порядок, но насколько я понимаю, если там сверху поклеили обои, то они э, стены ну, вряд ли как бы укрепили. Вот. И что-то говорится о радостном. Мы там не были. К сожалению, у нас есть такие вот прецеденты, как наша. Областная, как бы власть и руководство они немножко играют ну как бы между организациями. Сначала они представляют информацию одной организации, вот, а другой наоборот. Например, вот у нас есть социальная солидарность, есть европейская ассоциация. И время от времени нас как бы меняют как карты. То нам сказали часть информации, им сказали часть, а ну и в то же время мы не знаем, что говорят друг другу, и у нас. Нет полной информации ни у них, ни у нас. Вот. И поэтому это составляет определенную сложность. То есть э, наши коллеги что-то презентуют, в чем-то до конца не разобравшись, э, э, а нам что-то до конца неизвестно. Вот. Но здесь э, я бы хотел сказать, что просто нужно было бы быть честным, уважать нас как партнеров и работать э, с нами, потому что мы все-таки помогаем. Мы же никому не мешаем. Ну, каждый день работает на одну цель, одно Конечно. дело делают. Поэтому тут Конечно. надо на Что самом кас... деле все это делать. Да. Что чем? касается, вы правильно задали вопрос, прошло время, год, Елена моя коллега, и она же вынужденный переселенец. Вот. Мне, кстати говоря, хотел бы сказать, очень не нравится эта аббревиатура ВПЛ. Временно Конечно. перемещенные люди, это знаете, выглядит так, как вот это блокнот. Я его временно переместил сюда, мне как хозяин удобно, чтобы он жал тут, а потом я его временно переместил под мышку. Это живые люди. То есть в этой аббревиатуре ВПЛ там нету жизни, то есть нет уважения, нету человека, нет его судьбы. А мы говорим за время вынужденных вынужденных переселенцев. То есть людей вынудила ситуация. Конечно. Вот. И это люди такие же, как и мы, которые работали, занимали свое место в обществе, имели свой дом. Дом, да, они с какими-то инвалидностями, с какими-то ограниченными возможностями физическими, но тем не менее их жизнь была устроена. А теперь их быт разрушен и они вынуждены находиться хоть и в своей стране, но не у себя дома. Но где они сейчас спустя год? Сколько из них работает? Вот Елена может рассказать. Леночка, а что за этот год? Может что-то изменилось? Поделитесь нам уже э, той информацией, которая частично уже стала историей то, что впереди предвидится, может есть какие-то наработки, и то, что все-таки удается сдвинуть, а что не удается. Спасибо большое за приглашение. Я хотела бы сказать о том, что да, наши люди пережили зиму, и на данный момент у нас есть такие проекты, в которых люди переобучаются, у нас есть планы их переобучения, у нас есть план, не планы, они уже есть процесс идет переобучения. У нас в планах людей объединить и объединить в какие-то предприятия, чтобы люди могли работать, зарабатывать на свою жизнь. Мы координируем и подходим к каждому человеку отдельно. Смотрим, что человек может, что он делал, что он знает, где он учился. Вы в основном работаете с людьми с ограниченными возможностями. Да, на данный момент ну, нас, мы работаем да, в основном да. с людьми физическими ограничениями. И это санаторий плай Паг Сергеевка и санаторий Куяльник. Санаторий Куяльник это 145 человек, и санаторий Плай это 266 человек. Естественно, все эти люди на данный момент, они... Не, ну, это многодетные семьи, это э, инвалиды, это те люди, которые не могут нормально здор работать, они не могут себе позволить ну, устроиться силу, да, устроиться на сказать. работу. Поэтому э, мы проводим мониторинги, мы думаем и просматриваем, э, разговариваем с каждым человеком, что он может, что он делал и что он э, сможет делать сейчас. Есть планы создать комбинат бытовых услуг, потому что есть и люди, которые работали в административных сетях, и они не могут на данный момент они не могут работать в сельском хозяйстве, они не могут, допустим, ну, быть в какой-то еще другой системе. И мы им предлагаем курсы, мы предлагаем им возможности переквалифицироваться для того, чтобы потом объединить их, этих, этих людей, и чтобы эти люди потом нормально работали, нормально жили. Сейчас, естественно, стоит вопрос у нас конкретно. Мы, мы ими занимаемся. Вопрос по поводу трудоустройства у нас идет. Пожелания от них, от самих исходят? Что они говорят? Вот чтобы они могли делать какие-то, может, пожелания? Есть. С просьбами, может, обращаются? Я говорю о комбинате бытовых услуг. Угу. Это уже, уже на данный момент. Это э, швей... Это парикмахеры, это маникюрщицы, это... это те люди, которые занимались этим до. Да, вот они этого занимались. Момента, есть те да? люди, которые и уже имеют прошли. Те, имеют... которые уже прошли процесс переквалификации. И некоторые, есть, да, прошли обучились курсы. Обучились уже у нас на данный момент. Ну я в том числе. Мы прошли курсы маникюрщиц, наращивания ногтей, понимаете. И у нас люди согласны и с удовольствием это делают. Естественно, есть процесс дальнейшего их пребывания здесь. Процесс обучения, он у нас как идет, как шел, он так и идет сейчас в данный момент у нас процесс идет вопрос проживания где они будут проживать дальше и какова их будет судьба дальше но я хочу сказать если по факту что уже кто из них тогда устроен у нас есть семья где значит люди пошли работать поварами угу. то есть армяне по моему да да вот есть. и у нас есть на территории куяльника значит люди на инвалидных колясках их взяли угу. работать администраторами в поликлинику конечно. вот поэтому да это довольно таки красиво выглядит и приятно наблюдать вот на территориях санаториев люди работают также администраторами там кто-то на кухне кого-то взяли вот на но... официальную заработную да плату, да, все да да У -у -у. все взяли официально на заработную плату действительно вот ну, платят приятно, зарплату конечно. да приятно видеть но вот, понимаете, есть тысяча с лишним человек, около 1200, которые проживают во всех санаториях. Да? Это именно та категория, социально необеспеченные или же люди с физическими ограничениями. Я хочу подчеркнуть, просто, что э, здесь легче сказать, чем сделать. Например, у нас есть один крепкий мужчина, он как-то был здесь, в студии, со своей дочкой, на коляске, у него не, двое детей. И девочка у нее работает фактически только ну, вот, часть вот, плечи и выше. Она в корсете, у нее большая часть тела, как бы, ну, мышцы, не работают. Естественно, за ней нужен все время уход. То есть, как бы человек, который и при всем этом он работал у себя дома с ведущим гаражом причем он там в третьем поколении да так как ну, его и отец и дед работали на одном предприятии и э, почему он там работал потому что это предприятие прилегало скажем чуть ли не стенка к стенке к этому авто дом его жилой к автопредприятию mm -hmm. и он имел возможность всегда покинуть территорию работы, быть дома. Ну, на какое-то время, да, да. для того, чтобы свою дочь там обслужить и вернуться домой. Теперь обстоятельства изменились. И даже просто то, что столовая находится в следующем корпусе, ему надо выйти, выйти взять, принести там или ее выкатить, докатить, вернуть обратно. Вот, потому что ей трудно. И коляска, кстати, поломана. Государство дает одну коляску на два года. И не думает. Она говорит, мне дали коляску, еще полтора года ездить, она в первые месяцы уже Сломалось. Может быть, сейчас наши телезрители слышат нас, видят. Может быть, ну, всякое бывает, у кого-то есть коляска инвалидная, может, осталась от кого-то активно. Ну, активная. Активная, вот да? Расскажите, нужна какая активная инвалидная коляска с шириной э, сидения 36 сантиметров. Это важно. То есть нужна именно активная, дорогие друзья. Потому что, э, ну, вот когда ты в этой ситуации как-то ближе, ближе к этим проблемам, то ты знаешь, активная это именно для улицы, для передвижения. Можно передвигаться. Она легкая должна быть, она должна складываться, у нее должна быть одна сплошная подножка, не две. Вот. Поэтому, То есть, если с такими да, параметрами есть, вы очень просто поможете, э, потому что у нас есть девочка, студентка, умненькая, она не, не лентяйка, она учится, но ей нету вот не хватает средств реабилитации. Кстати, у нас какие-то коляски есть, а именно такой нет, и они дорогостоящие. Вот такие ну, Все-таки будем надеяться. Вы поделитесь с нами, Георгий, после наших с вами встреч, после наших программ. Поступают телефонные звонки. Вот как люди реагируют? Вы общаетесь, есть какая-то обратная связь нашей работы с вами здесь? Да, ну однозначно, что люди видят, что, ну, они смотрят телевизор, они видят эти проблемы, потому что они же не находятся, скажем, в кругу этих обстоятельств. И они обращаются за какой-то помощью. Кстати говоря, нам звонили и предлагали несколько раз: чего мы не осваиваем третий корпус на куяльника санаторий куяльник заброшены. Мне порой трудно объяснить, что это частная собственность, она принадлежит профсоюзам, и даже несмотря на то, что оно заброшено, оно имеет своего хозяина. Вот. Предлагают какие-то там общежития в городе, там еще что-то, но... Вы понимаете, как бы люди-то не могут предложить такой большой ресурс, который нам необходим. Если мы постоянно говорим... Цельный ресурс, да, да если мы постоянно, речь? Конечно, если мы постоянно говорим о помещении на станкостроительной, где там 6 тысяч квадратных метров, способны вместить 700 человек, больше половины, 60% решения проблемы, то это может сделать только город. Понимаете, а на данный момент эта ситуация с помещением она обрастает какими-то постоянно новыми обстоятельствами. Вот, например, оказывается, что оказывается, что какое-то там решение суда есть о том, что там город что-то пытает пытаются отменить какие-то ранние сделки. Оно было когда-то принадлежало частному владельцу, его поменяли на историческое помещение в центре города. Одно из них это ЗАГС на Приморской, но против оперного. И как оно дальше будет, неизвестно. В общем-то, как бы знаете, я вам что хочу сказать. То есть у нас есть желание и возможность помочь. И нам нужны просто-напросто в лице Поддержка. чиновников и руководителей города и области да, люди, которые бы хотели совместно работать. Вот и все. То есть и вместе мы можем сделать многое, а по отдельности мы только время тратим. Лена, у вас есть что добавить? Да, я хотела бы сказать по поводу станкостроительной 12. У нас, как у общественников, у координаторов, у нас уже налажены связи. У нас есть связи за границей. Люди согласны помогать, люди согласны влаживать средства в это здание. Мы единственное просим, да, просим у властей, чтобы они пошли к нам навстречу, оформили с нами какие-то договорные связи и дали возможность это здание поднять, и чтобы эта проблема, проблема поселения переселенцев, в конце концов, была решена, потому что на данный момент я хочу сказать, что э, власти э, теряют время, теряют средства. Э, э, администрация ездит по всем по всей Одесской области. Это процесс бензина, это процесс э, траты э, топлива, это время, это затраты. Зачем так много э, вот этих всех затрат, если есть такое хорошее, доступное здание, которое решит уйму вопросов переселенцев? Я бы, я бы хотел два слова только добавить. Буквально Смотрите, да? что бы ни казалось, что мы только говорим. Мы в прошлый раз были здесь в студии с людьми американской миссии, которая да. дает нам 170 контейнеров мебели. Уже 6 они готовы отправить. Уже вот, мы только ушли, мне прислали письмо, тут же в подтверждение 6 контейнеров полных мебели. Куда их выгрузить? Где она нужна? Вопрос. Я был в Европе, в нескольких странах. Мы договорились, что мы учреждаем там организации, международно делаем. И, и нашли партнеров, и они хотят помогать, и в том числе финансово. Но опять же, куда? Нужно помещение, которое мы отремонтируем, либо купим туда какое-то оборудование нам не хватает третьей составляющей. Есть мы, есть зарубежные партнеры, и нам нужен партнер город или область, который даст нам наше же помещение, которое принадлежит территориальной громаде города или области, для того, чтобы нам решить проблему нас наших же жителей э, Украины. Вот и все. И ну, мы не просто говорим, сидим о чем-то. То есть мы что-то сделали. Нам надо просто-напросто Только уже шаг это что-то куда-то да. уже поместить. Дайте нам помещение. Вот. Спасибо вам огромное. Будем надеяться, что в следующую нашу встречу, которая... Ну, очень скоро состоится. Новості вже будуть за знаком плюс. Дякую, шановні гості. Нагадаю, шановні телеглядачі, що в нашій студії був голова громадської організації Всеукраїнська колегія людей з обмеженими можливостями, соціальна солідарність Георгій Блошиця та керівник проєкту Всеукраїнські вічі Олена Кулагіна.